Кандидат в депутати Верховної Ради України від всеукраїнського об'єднання Батьківщина Віктор Міщенко зустрічається з виборцями 34-го виборчого округу. 5 жовтня відбулася зустріч в місті жовті води. Віктор Іванович Міщенко розповів про причини своєї участі у передвиборній кампанії та про бажання зробити добро для простих людей. Почему я йду в депутати? Є така програма по СТВ, достала. Тому що з вами мене достало це положення в країні, яке 23 роки превратило С цветущей страны в нищую страну. Имея вот едешь по области, Такие богат, такая земля, Такие просторы, а мы нищие. Мы завозим картошку с Египта, В котором песок они нас снабжают. Поэтому хотелось бы сделать и возродить Даже тот ваш город, который сейчас смотришь, валятся заводы, разбирается, безработица, денег нету. Я хочу, чтобы вы все-таки с оптимизмом отнеслись к этому. Переживем зиму, это я обещаю точно. Первой задачей на сегодняшний день является мир на Востоке. Это очень дипломатический тяжелый путь, но мы приложим все силы, чтобы его преодолеть. Второе, я считаю, что самое главное, наконец-то расставить честных чиновников, которые думали не только про свой карман, вернее, они, они занимаются только этим, а думали о том, как улучшить жизнь простых людей. Обещаю в случае выбора... Ежемесячный отчет перед громадой о своей работе в Верховной Раде. Обещаю, что никогда не изменю вашим наставлениям и пожеланиям. Кандидат народні депутати Віктор Міщенко вислухав всіх людей: і тих, хто говорив про політику, і тих, хто турбувався про високі ціни на воду та тепло, а також про безробіття, низькі пенсії, і тих людей, хто бажав, щоб скоріше закінчилась війна на сході. Віктор Міщенко, після спілкування з людьми, зробив наступні висновки. Надо, чтобы Верховная Рада действительно собрались там опять не представители олигарх, которые будут выполнять заказы своих хозяев. А вот именно люди, это извините, что так себя рекламируют, что я действительно сам, ну, сам себе строил карьеру без всяких помощи и Вверху пишутся законы, а потом они доходят и исполняются аж внизу. Это тоже чуть-чуть неправильно, потому что э, действительно надо так при, приблизить общение местных громад через депутатов местных советов, через областных с депутатом Верховного Совета, который уже будет эти интересы защищать в Верховной Раде. То ви підтримуєте оцю децентралізацію влади, яка зараз проголошена? Так, я її повністю підтримую, і це повинні були зробити дуже давно. Ну що то загальмували, і ця влада ще, на жаль, нічого для цього не зробила. І це вже видно, і по поведінці Європейського союзу, яке вже якось з нами почало балакати. трошки ну поверхностно с нами разговаривают поэтому не понимают что сама украина хочет моя цель доказать что все-таки депутат верховного совета много может сделать и может сделать не только в вернее, не для себя а действительно для своего округа для людей чтобы система заработала если система заработает как положено снизу до верха с учетом нижних, нижних ну, территориальных аромат, Поэтому, я думаю, эффект будет. Вот моя самая главная задача – доказать, что все-таки есть честные люди, которые готовы взять на себя эти… Тяжело будет, я представляю, как это. Это не делается за один день, и очень будет много. Но я готов на это пойти.